Ты думаешь, в мире без правил, утерянных прав где ключи? Но все еще можно исправить, пока твое сердце стучит. Не слишком большая потеря лишиться всех званий и благ, пока еще кто-нибудь верит. Бесплатно тебе, просто так. Ты думаешь, выхода нету, не видишь удачный маршрут, а страшно не видеть рассветы, не слышать, как птицы поют. Голодные дети, вот страшно, и онкобольные друзья. Все это действительно важно, и с этим поспорить нельзя. А все остальное проходит, наладится и заживет. И искренность, та, что не в моде, когда-нибудь в моду войдет. Самим бы с собой не лукавить, а Бог, Он поймет и простит. Ведь все еще можно исправить, пока твое сердце стучит.